Добрый вечер. Я поэтесса Ива Афонская, и это новый выпуск моего цикла «Поэтические вечера у камина». Сегодняшний вечер посвящен русской поэзии XIX века. В предыдущих выпусках о поэзии XIX века мы с вами встречались с 5 самыми крупными русскими поэтами XIX века. Те, которые я называю «Большая пятерка», куда входят Пушкин, Лермонтов, Некрасов, Тютчев и Фет. Но кроме них в XIX веке, который назывался «Золотым веком русской поэзии», было много других достойных, интересных поэтов. Так сказать, второго плана. И одним из самых крупных из них был Аполлон Майков. Достоевский говорил о Майкове: «Читайте Майкова, глубже вчитывайтесь в него. Это истинный поэт, и каждое слово его дорого». Белинский отмечал у него замечательное, выходящее за черту обыкновенного дарование. Майков был лауреатом Пушкинской премии, главной литературной награды дореволюционной России. Он был человеком талантливым во многих областях и соединял увлечение поэзией и живописью, а также занимался и научной работой и защитил кандидатскую диссертацию о древнеславянском праве. За свою первую книгу он получил премию от царя Николая I на путешествие в Италию. Большую часть времени он работал в сфере культуры и образования и просвещения. И за свою деятельность в сфере образования был неоднократно награжден правительственными наградами: 2 орденами святого князя Владимира, 2 орденами святой Анны и орденом святого Станислава. Он работал в библиотеке Румянцевского музея, позже был председателем Центрального комитета иностранной цензуры и членом ученого комитета Министерства народного просвещения по рассмотрению книг, издаваемых для народного чтения. Также он являлся сотрудником литературного журнала «Новое слово» и театральной газеты, и членом Совета Русского литературного общества, и почетным членом Постоянной комиссии по устройству народных чтений в Санкт-Петербурге и окрестностях, и членом издательского общества при этой комиссии. Майков также занимался переводами. Он перевел самый известный памятник древнерусской литературы «Слово о полку Игореве», причем перевел в поэтической форме. Над этим переводом он трудился в течение 4 лет. Также он переводил известных зарубежных поэтов Гейна, Гёте, Мицкевича и народный фольклор Белоруссии, Греции, Сербии, Испании и других стран. Он соединял занятия поэзией с государственной службой. И, может быть, поэтому его поэзии были близки не только лирика о природе и любви, но также и общественная тематика. И вот одно его стихотворение мне, да и многим другим людям кажется очень актуальным для России сегодня. И его я хочу прочесть. Бездарных несколько семей путем богатства и поклонов владеют родиной моей, стоят превыше всех законов. Стеной стоят вокруг царя, как мопсы жадные и злые, и простодушно говорят: ведь только мы и есть Россия. Это стихотворение Аполлона Майкова – яркий пример того, что классика всегда современна. Но это и пример того, что в некоторых случаях о современности классики приходится сожалеть.